Здравствуйте, в эфире программа «Выпуск», в студии Ксения Шереметьева, и коротко о главном. Бывший премьер-министр Великобритании Борис Джонсон отказался выдвигать свою кандидатуру на пост лидера правящей консервативной партии и главы правительства. Напомним, что на прошлой неделе мир облетела ошеломляющая новость. Британский премьер Лиз Трасс подала в отставку. Политик пробыла на посту всего 44 дня, но успела прослыть худшим главой Кабмина в истории страны и настроить против себя даже соратников по партии. Короткое правление Трасс запомнилось обрушением британской валюты и усугублением и без того серьезных проблем в экономике. Лиз Трасс установила своеобразный антирекорд. Пробыла в этой должности премьер-министра Соединенного Королевства всего 44 дня. И за это время и обвал национальной денежной единицы, и переход к так называемой уже, так окрестили, трасс экономики, очередной правительственный кризис. И многое из этого я связываю с ее розыгрышем антироссийской карты. Вот такая вольная игра с воинствующей русофобией, которая всегда сопутствовала риторике Лиз Трасс. И то, что она и ядерную риторику активно использовала, как раз и создала этот антирейтинг. Кроме того, она показала себя совершенно неспособной, как глава кабинета, без злорадства говорю, просто констатирую факт, справиться с теми экономическими задачами, которые сегодня перед Соединенным Королевством стоят. Поэтому она действительно была недолго. Вспоминаю, как еще в предыдущем качестве она приезжала в Москву, требовала от Сергея Викторовича Лаврова срочно освободить украинский Воронеж и тому подобное, ляпы, иначе не скажешь, к сожалению. Поэтому, кто бы ни пришел на место Лиз Трасс, давайте будем реалистами, нет волшебного рубильника и не стоит ожидать каких-то кардинальных и быстрых изменений политики официального Лондона по отношению к нам. Но надеемся, и судя по настроениям в британском обществе, в том числе и бизнес-элиты англосаксонского мира, украинский флаг на лацкане пиджаков британских политиков уже, видите, реже появляется. И звучат уже нотки вполне себе конструктивные о том, что необходимо взаимодействовать с Москвой в экономической плоскости. Не будем загадывать и, тем не менее, будем рассчитывать на лучшее, поскольку, мне кажется, тут уже со дна стучать некуда. Лиз Трасс – это своеобразный, еще раз повторюсь, действительно антирекорд и русофобской риторики, и воинствующей, еще раз можно сказать, неграмотности. То и другое воинствующее, то и другое деструктивное. Вот в сумме это антирекорд 44 дня и гудбай, собственно, и породила. Вы видите настроение в обеих палатах британского парламента, тому способствует потихонечку, очень потихонечку, сдвигаясь с вот этой оголтело антироссийской волны. Поэтому будем ожидать, что все-таки некое движение к конструктиву у столь мудрого и с многосотлетней историей общества, как британское, все-таки будет сдвигаться в положительную сторону. В России собираются награждать учителей, воспитавших героев специальной военной операции на Донбассе. Об этом сообщил первый заместитель руководителя администрации президента Сергей Кириенко. Он отметил, что во многом благодаря педагогам в будущей личности формируется правильное чувство патриотизма и гордости. А председатель ЛДПР Леонид Слуцкий добавил, что в некоторых школах новых регионов нужны самоотверженные педагоги, которые захотят работать в непростых условиях. Главное – кадры, о чем совсем я недавно сказал.
У нас по ЮНИСЕФовским программам, кто обучался, ЮНИСЕФ делал так вместе с Киевом, чтобы люди практически, дети, ну это тоже люди маленькие, вот, речь о начальной школе в первую очередь, не говорили по-русски. И сейчас, чтобы их переучивать, на самом деле в ряде уголков, это север Донбасса, который, кстати, еще остается под укронацистами, это Херсон. Нам надо подбирать не просто учителей, а учителей-психологов, которые еще готовы в этих непростых условиях десантироваться туда, работать. Это настоящие подвижники. И в том, чтобы рекрутировать в хорошем смысле слова такие кадры, что очень непросто. Здесь немаловажный фактор зарплаты, подъемных. И кто здесь готов благородным образом выступить как структура поиска и поддержки таких кадров, каждый из них, подчеркну, на особом счету. Во всех регионах страны проходит всероссийская акция «Добрые письма». Слова благодарности и поддержки пишут нашим военнослужащим школьники, общественные деятели и просто неравнодушные граждане. Накануне к акции присоединились школы Севастополя. Жители города Севастополя, дети партийцев, ученики школы номер 22, а также воспитанники юнармии Севастополь приняли участие в акции «Письмо солдату». Они написали безумно трогательные письма, которые уже были переданы на передовую нашим ребятам, которые сейчас защищают нас, стоят ценой своей жизни и оберегают наш покой. Они передавали огромное спасибо за то, что они чувствуют нашу поддержку и любовь. Мы приглашаем в офис на Большую Морскую, 32, общественная приемная ЛДПР, всех неравнодушных жителей Севастополя для оказания помощи нашим бойцам. Любая помощь посильная, которая исходит от жителей Севастополя, все это будет отправлено и в госпиталь, и на фронт к нашим ребятам. Севастопольское городское отделение ЛДПР, а также неравнодушные жители не оказались в стороне. Мы принимаем гуманитарную помощь, то есть это теплые вещи, обувь, средства гигиены, продукты питания для бойцов, которые находятся на передовой, а также для раненых в госпиталях. Милости просим в нашу общественную приемную на Большую Морскую, 32. Наряду с моральной поддержкой нашим доблестным бойцам необходима помощь в виде теплых вещей, продуктов питания, медицинских препаратов. Региональное отделение ЛДПР в Амурской области собирает на передовую очередную партию гуманитарной помощи. Наша страна переживает сейчас непростые времена. Десятки тысяч наших военнослужащих и мобилизованных парней участвуют в спецоперации. Им нужна наша поддержка. Поддержка не только моральная, но и теплые вещи, медикаменты, снаряжение. ЛДПР не остается в стороне. Уже несколько месяцев мы собираем гуманитарную помощь, передаем все в зону проведения спецопераций. Также мы сотрудничаем с благотворительными организациями, переводим финансовую помощь для закупки всего необходимого, как и другие неравнодушные граждане. Россия – это мы, и мы своих не бросаем. Никто не расскажет о буднях на передовой лучше тех, кто там побывал. За плечами солистов группы «Трассера» боевой опыт в Чечне и Афганистане. Накануне музыканты выступили перед студентами Института мировых цивилизаций. Тему продолжит Тимур Титов. Патриотическое воспитание молодежи в деле. Студенты Университета мировых цивилизаций на концерте военно-патриотической группы «Трассера». В момент, когда страна объединилась для общей победы, такие исполнители особенно актуальны. Сергей Шикин – художественный руководитель группы, музыкант с большим стажем, имеет боевой опыт. Нашему коллективу уже 23 года. Вот мы, сколько я помню, занимаемся патриотической деятельностью. Сам коллектив состоит из ветеранов Афганистана и Чечни.
Вот, я сам прошел Афганистан в самом начале этих событий, с 79 по 81 год. И все-таки мы чтим память о наших ветеранах. То есть, ну, очень много ездим по школам, стараемся там проводить уроки мужества. Вот, но это надо, необходимо. Для студентов УМЦ имени Владимира Жириновского такие военно-патриотические мероприятия проводятся не впервые. Они и сами принимают в них активное участие. Молодому поколению приходится столкнуться со многими проблемами, которые их ждут. Поэтому мы должны воспитывать нашу молодежь в принципах патриотизма, защиты своей родины, поддержки своих близких. Нужно это, да. То есть для духа, для насыщения духа и людей, в общем, ну, и взрослых, как и молодежь тоже, это очень как заряжает. Вот, и песни, да, как вы говорите, которые раньше никто не слушал, то есть сейчас вот это прям актуально очень стало на данный момент. Патриотическая работа – это очень важно. И вот сегодня мы ощущаем нехватку и пробел в нашем воспитании именно в плане патриотизма. Вот те отъезды из страны, то непонимание, почему проводится специальная операция, и даже в некоторых случаях даже неприятие – это результат того, что было упущено именно в патриотическом воспитании. Организатор концерта – сенатор Совета Федерации Ирина Кожанова. Кстати, создатель проекта «Вместе мы сила», в рамках которого и проходят выступления музыкантов. Считает, что сила патриотической песни в тех чувствах, которые они вызывают у людей. Очень здорово, что мы гуманитарную помощь оказываем, мы объединились здесь. Конечно, очень хорошо, что внутри помогаем семьям, которые остались, да, ребята мобилизованы. Но нужно и не забывать население, которое осталось здесь, в своих городах, деревнях, селах, в своих регионах. И с ними же тоже нужно работать. И любой концерт – это эмоция, а это эмоция, которая и вызывает слезы, и радость победы вызывает. Потому что именно песня всегда несет что-то очень большое и значимое для нашей страны, для наших сердец, для наших душ, районов, регионов, сел и так далее. Поэтому вот здесь тем более сконцентрирована та молодежь, которая представляет всю Россию. Патриотическая песня – это сила правды, которую она несет людям. И похоже, что в наше непростое время они стали звучать по всей стране, приобретая новую волну своего значения для всех, без исключения россиян. К этому часу все новости. Спасибо, что остаетесь с нами. Больше новостей смотрите на наших YouTube и Рутуб каналах и в Телеграме. До свидания.